Друзья, вы давно меня спрашиваете, какая же температура в горной речке. Специально для этого я купил градусник. И сейчас мы это узнаем. Немножко подождем. Так, ну смотрите. 6,7 показывает. Будет интересно узнать, сколько зимой температура горной речки. Особенно, когда будет окружающая температура под минус 10, минус 15. Ну что, пришло время проверять температуру реки. Минус 5,5, это, я так понимаю, у нас окружающая. Сейчас мы будем греть градусник. О, греется. Ноль 2, 0,3, 0,5. Ну все, 0,8 градуса температура реки в отрицательную температуру. Хотелось бы, конечно, чтобы окружающая температура была минус 15. Ну ладно.